На работе заработаешь только зарплату, братец мой дорогой. На работе заработаешь только зарплату. Смотри, я тебе сейчас скажу. Есть люди, которые вот рассчитывают очень много вот на работу, там трудятся и так дальше. Но они забывают про себя. Пойми. Я не хочу там оскорбить и так дальше людей. Нет, не, не буду. Ну просто для, для ролика вот запишу. Вот. Э, есть люди, вот, которые отдают себя вот за зарплату, пойми. Я знаю вот таких людей, которые вот таланты, понимаешь, но они вот делают вот такие вещи, чтобы вот не развивать талант, потому что они боятся в жизни. Они боятся вот куда-то рипнуться, куда-то так. Но я им говорю, вот на работе ты заработаешь вот зарплату. Ты не заработаешь вот какой-то вот успех в жизни. Ты не заработаешь что-то вот такое, чтобы вот тебе вот принесло пользу. Пойми. Вот человеку, убивая себя бессмысленно на работе, я тебе не говорю там, где тебе деньги сейчас брать. Я тебе говорю системно, понял? Стабильно, вот системно. Человек вот работает на работе, и он отдает сам себя, и он у него нету, понимаешь, такого... У него нет такого, что он э, просто будет э, как-то вот э, развиваться и так дальше. На работе что ты заработаешь? Только зарплату, но не развитие, пойми. Вот ты не будешь развиваться, понимаешь? На работе вот, особенно где-то на, на каких-то заводах, там, стройках и так дальше. Братишка, вот, э, да на любой, ну на любой. Вот ты работаешь на дядю, все. Все. Он тебе приходит, говорит... И нету, там нету. Запомни, на работе нету никакого развития, ничего нету, брат мой. Есть там только вот деградация и зарплата ненужная тебе. Понимаешь? И все, братишка мой. Пойми. И все. Ты вот должен вот выбираться с этой петли ты должен, потому что ты хочешь быть свободным, ты хочешь быть, вот понимаешь, лучших, лучших женщин, понимаешь, вот трогать, а не просто вот бессмысленно просывать свою жизнь и дрочить хуй постоянно, понимаешь? Ты хочешь вот, понимаешь, вот что-то вот, не, не картинки, блядь, смотреть в интернете, а уже в реальности, понимаешь, в реальном мире смотреть что-то. Ты хочешь так? Или ты хочешь вот всю жизнь, блядь, проботрачить на каком-то заводе, а босса нам, блядь? Брат, ну это ж бессмысленно, пойми. Это ж бессмысленно просто. Вот человек может всю жизнь работать на каком-то заводе. Я знаю, таких людей по 16 часов работают. И ничего у них нету, кроме зарплаты, пойми. Они не развиваются, как люди. Понимаешь? Они получают только зарплату. И все. Я не хочу там никого оскорбить, но я буду говорить зрителю правду. Моему любимому зрителю буду говорить только правду. Какая она есть. Понимаешь, братишка? На работе, вот смотри, вот я работал, брат, я работал на разных работах. И, и но на стройке не работал, грузчиком там, Такие на складе, блядь, грузчиком, понял? На таких, что, ну, убивает, убивается, понимаешь, здоровье полностью убивает себя. Я работал, брат, я, я не знаю, я просто вот хотел домой развиваться, заниматься, потому что я не ждал выходные. Пойми, я хотел вот домой каждый день. Я приходил, я развивался, занимался и шел к своим целям. Я занимался, развивался и шел к своим целям. Понимаешь? У меня не было такого, потому что я вот только зарплату получал на работе, запомни. То все от тебя зависит. Как ты вот сделаешь, пойми, вот, так и будет у тебя жизнь. Потому что, брат, вот кто вот работу какую-то войскую, просто вот берет свое, понимаешь, вот свои дела какие-то что-то там еще, какую-то вот, ну, вообще, пойми, вот, ну, что для человека вообще не надо, понимаешь, работу там, стабильно жить на заводе, брат, это оно убийственная тема, оно ни к чему не приведет, оно полностью опустошит тебя, убьет тебя и обессилит твое будущее, твое здоровье, твое все. Притишка, и это так, потому что мозгу все равно. Смотри, если у тебя душа зажата в футляре, и ты ебашишь на какой-то пашестройке. и ты осознаешь, что ты сможешь на многое, человек может на многое, пойми, он, осоз... он, и ты осознаешь, что ты можешь на многое, братишка мой, и ты вот не делаешь какие-то вот вещи на успех, на что-то вот, ну, как-то вот развитие свое, и ты просто вот батрачишь, брат мой, это просто вот проигрыш в жизни, проигрыш. Ты просто будешь видеть, открывать телефон, и будешь видеть картинки там хорошо, как там кто-то отдыхает где-то, пойми, но не ты. Ты будешь батрачить, блядь, ты будешь на системе. Понимаешь? Ты будешь только онлайн, блядь. И все. Брат, это так. Это так. Если ты хочешь вот чего-то вот добиться, ты должен осознавать, что работая на работе, получая зарплату. Все. Все. У тебя нету такого, чтобы ты вот у тебя был там рост там, и так дальше. Даже и карьерный рост. Как, какой карьерный рост сравнится с саморазвитием? Никакой. Если ты вот, вот пойми, Ой, смотри, ну сложная, сложная тема, я сейчас тебе объясню, разъясню. Вот если ты хочешь вот карьерный рост, да, ты вот должен осознавать вот, что ты вот не должен быть чувствовать, что ты вот тебе нужно вот, пойми, вставать куда-то на какую-то войскую работу, а чтобы все зависело от тебя, понял, как ты захочешь вот тогда вот работа, вот, вот карьерный рост это считается, что, что ты свободен, что ты уже, понимаешь, встаешь с утра, и ты уже думаешь, как, куда тебе полететь. Или, блядь, на, понимаешь, вот Таиланд, или куда-то там на еще там что-то, понимаешь? Вот, вот в чем, вот в чем суть, понимаешь, жизнь. А не просто вот работать, карьерный рост, хуйня, это матрица подвязана, пойми. Она, эта матрица просто вот, подвязывает человека, чтобы вот человек ничего не имел. Понимаешь, в этом мире? И все. Вот, вот, карьерный, вот карьерный рост там, матрица вот навязывает такую вот чепуху, понимаешь, что там карьерный рост, там еще там работай там и так дальше. И ничего в жизни нету. Ничего в жизни нету. Понимаешь, у человека? Потому что навязано все. Человек вот привык, мозг привык, а душа вот забита в угол, блядь, в футляре каком-то, понимаешь? И все, она забита, она все. И, а, а мозг, он, он такой, понимаешь, он привыкнет, он будет работать везде, где ему там, он привыкнет к любой теме. Но душа твоя будет вот не, не, не визжать, понимаешь, от э, твоей вот работы, от прекрасной работы, и чтобы ты вот и шел только к своей целям, понимаешь? Она не будет пищать, она будет вот деградировать, и все. Слушайся свое сердце, брат мой. На работе ты получишь вот зарплату и, может, там угроби, угробишь свое здоровье, все. А вот когда ты будешь вот самореализовываться, искать себя, делать все прекрасное, брат, ты будешь вот развиваться, ты будешь идти только вперед и только к своим развитиям, брат мой. И все у нас будет прекрасно в жизни. Потому что в жизни, вот, в этой жизни есть только успех, все. В этой жизни, брат, нету ничего такого деградационного, чтобы вот ты вот как-то вот делал, чтобы ты вот деградировал, там, отдыхал и так дальше. В этой жизни есть только успех, братишка мой. И в этой жизни, пойми, если ты вот не будешь вот идти к успеху, все, ты вот проигравший, брат. Ну, это так, братишка. И если ты вот рассчитываешь на зарплату, там, на еще там что-то, развивай себя, делай себя, брат, с нуля. И все будет у тебя ровно, все будет у тебя четко в жизни. И прекрасно, брат мой. Так что, давай, топим дальше, и все будет ровно. На работе только получаем зарплату. А развивая себя, ты получаешь успех. Так что, давай, братка, топим дальше.